А ми продовжуємо програму Новий день на телеканалі Миколаїв. І зараз вас запрошуємо до нашої віртуальної рубрики Школа життя. Ну, така собі назва, яка, сподіваюся, навіває вам правильні думки у правильному рослі. Отже, ми говоримо сьогодні про безпеку. І говоримо про безпеку життєдіяльності разом із фахівцем, нашим експертом. У цій справі виступає рятівник із 30-річним стажем В'ячеслав Курєпін, підполковник внутрішньої служби у запасі головного управління МНС України у Миколаївській області. Я вітаю вас, В'ячеслав Миколаївич. Добре. Сьогодні у нас дуже важлива тема. дуже. Сьогодні ми говоримо про безпеку наших дітей у школі, про те, які небезпеки на них чатують найпоширеніше під час занять і на перерві, і як їх уникнути. Отже третій, ну завершується перший місяць навчання у школі і для першачків, і для старшокласників він завжди стресується. Це вливання і в колектив, і в навчальний процес, і до того ж можливість усіляких небезпечних травматичних ситуацій, які найпоширеніші небезпеки чатують на малюків і старшокласників у школі. Добрый день, уважаемые телезрители. Тема, которую мы сегодня поднимаем, имеет очень серьезное значение. Почему? Потому что 1 сентября определенная часть населения отправляет детей в школу, то есть в мир знаний. Но вместе с тем приходят и негативные, негативные последствия этого мероприятия. Почему дети отрываются от семьи, самостоятельность их немножко как бы расслабляет, и они проявляют неадекватное поведение. Самые э, такие э, чаще встречающиеся на ситуации или неадекватное поведение ⁇ это, в принципе, то, что дети чувствуют себя свободно. Они начинают друг с друг другом баловаться, задираться, бегать, прыгать, облокачиваться на конструкции, которые неизвестно как укреплены, и от этого получаются травмы. Падение с лестниц, падение э, с, не, с небольших высот. К сожалению, есть случаи, когда из больших высот падают, вываливается сокон. Почему? Потому что э, попытка произвести несанкционированное действие в школе приводит к таким надзвичайным ситуациям. Плюс определенное незнание правил поведения в школе, это при таких экстремальных ситуациях, как э, загорание, к сожалению, не встречаются в школе, это пробой изоляции или проведение опытов в специально отведенных э, специальных учебных э, кабинетах. Это физика, химия, э, тру, кабинеты труда, где есть приборы и агрегаты повышенной опасности. Конечно, мы не можем запретить своим детям познавать мир, а также двигаться, бегать, прыгать, но мы как родители должны с ними провести огромную психологическую подготовительную работу, чтобы научить их чувствовать себя в безопасности, в любой ситуации и, конечно же, в школе. Несмотря на пристальное внимание учителей, я надеюсь, пристальное внимание учителей на своих учеников вырываясь из-под родительского контроля, дети чувствуют себя свободно и э, начинают пробовать э, все, ну не на зуб, но э, силушку свою детскую. Силу да. И это приводит к разнообразным травматическим ситуациям. Итак, давайте поговорим все-таки, какими же должны быть основные правила поведения во время школьных занятий. Перед тем, как я изложу основные правила поведения учеников в школе, я хочу обратить внимание родителей. Мы часто за то, что происходит в школе, обвиняем администрацию школы. И здесь не секрет, определенная ответственность школы есть. Это и административного персонала, это и учителей за то, как себя дети ведут в школу. Но определенная есть и ответственность родителей, потому что есть такие правила и требования административного уголовного кодекса. И такая фраза всегда звучит, что за действие несовершеннолетнего ребенка отвечают его родители. Поэтому если возникают какие-то финансовые э, потери, лиц, которые э, травмированы и так далее, будут все это компенсировать родители. Это даже не четко знать и проводить ту работу, которую есть. Поэтому правильно Галина сказали, что профилактика родителей, их слово имеет первостепенную значение в поведении своих детей. А далее, то, что требуется по правилам, это контроль своих детей. Мал ребенок или взрослым, это взрослым, он ребенок. Поэтому проверьте свои вещи, что берет ребенок в школу не стесняйтесь залезть в портфель и посмотреть, а что ты несёшь в школу. Категорически изображается с собой брать режущие, колющие инструменты, предметы, те предметы, которые могут привести, привести к пожару, мальчишки, взрывоопасные мальчишки предметы. Мальчишки обожают разнообразные ножички, гвоздики, разные какие-то подобия оружия пластмассовые. И не только металлические разнообразные предметы, мелкие детальки, конструкты. Как раз вот эти предметы категорически запрещается приносить в школу, потому что они могут быть объектом нанесения травмы и ухудшения здоровья как самого ребенка, который принес, так и тех, кто находится рядышком. Потому что еще одно общее правило в школе ⁇ это поведение. Нельзя бегать, прыгать, особенно по лестничным клеткам. Нельзя вытаскивать эти приборы, эти предметы и играть, потому что можно нанести травму. Учитывая то, что в школе... Есть школы, которые оборудованы красиво, очень красиво. Это и стеклянные витражи, это и шкафы различные, которые находятся в, шка... в, этих... в учебных классах и так далее. Играя, дети толкают друг друга на эти э, зеркальные и стеклянные предметы, рассыпаются и получаются травмы. Но если мы сейчас поговорим о старшеклассниках, тогда я соглашусь, что ребята в старших классах могут отсидеть вот эти положенные 5-6 часов и ничего не нарушить, ничего не разрушить. Однако малышам, конечно же, нужно и побегать, и размяться, и сделать какую-то гимнастику, и привязать их к своим партам, даже на перемене, это не то, что невозможно, а это противопоказано. Это противопоказано, как Показано, движение есть, и поэтому как бы те правила безопасности, которые в школе существуют, они несколько, несколько, на несколько категорий. Первое – это общие правила поведения, правила поведения в учебном классе за это отвечают преподаватели, которые наводят свой порядок и рассказывают детям. Я не думаю, что в школах учителя физики, химии там по труду, по трудовому обучению они не проводят беседы инструктажи этих самых. Все это проводится, регистрируется, просто дети иногда не слушаются. И есть правила поведения на переменах. Вот здесь это э, та часть времени, которая идет бесконтрольно. Мы помним себя в школе, как мы бегали, нарушали эти правила как и так нас далее. Потом То, как, водили к директору. как водили к директору, вызывали родителей, вызывали, вызывали родителей. на педсовет. Это те все меры воздействия, которые администрация может привлечь родителей к этому самому, к ответственности. Но мы не переставали бегать, не по лестнице, Ну, Мы переставали, по да, но мы сидим живы и здоровы. Это самое главное. Так хотелось бы, чтобы все дети нашей Николаевской области были тоже живыми и здоровыми. Но сейчас немножко меняется обстановка. По всем статистическим данным появляются более агрессивные дети становятся почему-то. Это связано с различными ситуациями. Вот агрессия порой выплескивается на самих детей. Толкнул, не увидел, наступил на, на ногу кого-то, и человек падает. Это все смех. Те игры, которые сейчас новые, в связи с теми интернет-играми, переносятся э, в школу этих самых, и поэтому они возникают. Старшеклассники, кстати, тоже есть правила. Нельзя пить, курить, там, приносить спиртные напитки. К сожалению, это допускается. Я не говорю, что школы плохие, администрации не смотрит. Дети иной раз допускают это. Почему? Потому что они считают, что это позволено им. Так же самая такая элементарная проблема жвачек. Категорически запрещается проносить, жевать и так далее. Почему? Брошенная, оставленная жвачка может быть э, случаем того, что человек наступает на нее, подскальзывается, падает. Вот вам и травма. Травмы очень серьезные. Не считая это, и вещей, которые мелочи да, да, это и черепно-мозговые травмы. по сравнению с это и черепно-мозговые травмы, это переломы рук, ключицы и тому подобное. Тех части тела, которые, ну, как правило, подставляются при падении, там, ударах и тому подобное. А это мелочь. На которую порой мы не обращаем внимания. И считаем еще престижно прийти и жевать на уроке, на переменах, потом где-то ее оставить, прилепить. родители не считают это зазорным. Скажем не считают так. зазорным и не обращают на это внимания. Не обращают внимания. А ведь именно такая мелочь, как жвачка, может стать причиной У -у -у. травмы вашего ребенка. Так что, родители, будьте внимательны. Да, и поведение на э, школьном дворе. Опять-таки, э, есть общие правила и требования, которые говорят о том, что войдя на территорию школы, шаг человека должен быть равномерным. То есть бегать без причин нельзя. Играть в мяч нельзя. Есть специально отведенные для этого помещения, это спортзал. В некоторых школах сделаны комнаты психологической разгрузки, дети могут это сделать. Пожалуйста, в этих комнатах надо. Но мы раз переносим это в те коридоры, которых есть. Я приведу один, один случай, который был, ну как в далекие времена, когда я был в школе, я не понимал, мы очень любили играть в коридорах. Были раньше нетушители ОХП-10, они были очень удобные для ворот, мы ставили мини-ворота и играли э, в футбол маленьким мячиком. Но мы не понимали тогда, что мы нарушаем. И правила пожарной безопасности, и правила поведения, и условия, условия, которые создаются при этом, они были травмоопасны. Мы не понимали, за что нас ругают. За что мы вызвали моего папу в школе, за то, что папа меня поругал, поставил в угол, за то, что я стоял. Я не мог дойти до этого. Но когда я прошел э, ту часть обучения, которых я понял, что я вел себя неправильно, порой это происходит И Теперь вы, вы учите других на своем надо личном учить, примере. Надо учить, потому что обидно видеть детей на э, больничных койках с переломными руками, ногами или более тем тяжелыми травмами, которые есть. Мы помним, это ухудшение здоровья. Мы поговорили о профилактике, о профилактических мерах и педагогических темах для педагогических бесед. Сейчас еще одна важная тема. Как действовать в случае чрезвычайной обстановки какой-то? К сожалению, возникают случаи, которые не соответствуют тем правилам и нормам, что приводит к неадекватным ситуациям. Это чрезвычайные происшествия и ситуации, которые могут возникнуть. Какие-то это. Это заграни или пожары. Это пробой, допустим, электропроводки, которые проходят. Это, ну, я не представляю, но есть факты в школах Украины, когда проходят части обрушение конструкций по разным причинам которые могут быть и здесь вступают те правила которых нужно соблюдать первое это нужно не паниковать здесь главную роль играют те учителя которые находятся рядышком с детьми первое успокоить детей организовать их планомерный спокойный выход быстренько построить детей и вывести из класса идти нужно по эвакуационным путям не спеша но чуть убыстряя шаг, не толкаясь, постоянно говорить с детьми и следить, конечно, за последними. Поэтому, когда с класса все выходят, аккуратненько по лестничной клетке, а дальше те правила, которые ну, иной раз не выполняются, хотя на различных вот, день цивильного захиста, да, день ративника проводятся такие мероприятия, и департаментом службы управления надзвичайных ситуаций, цивильным захистом города, отрабатываются мероприятия, дети выводятся на специально отведенное место, и далее строится по классам. Преподаватель, который работает с ними или лицо ответственное за них должен пересчитать детей и доложить тому руководителю, который приехал ликвидировать эту ситуацию. Это и МИСКА, Рада, или те службы, которых есть. А часто дети просто потом разбегаются, их не найти. Но пока мы не получили сведения о каждом ребенке, который вышел э, с этой запасной зоны, э, действия по его розыску не прекратятся. Поэтому, уважаемые родители, если вдруг от ребенка вы получили такую информацию, и э, с его слов вы знаете о том, что он убежал раньше времени, пожалуйста, обратитесь в школу, сообщите детям в школу, что ваш ребенок жив, здоров, и это будет спокойствие, потому что э, администрация и те лица, которые прибыли на ситуацию эту, они будут разыскивать ребенка. Спасибо. И еще один вопрос. Какие условия должна создать администрация школы для предотвращения разнообразных чрезвычайных ситуаций? Мы Потому что об ответственности родителей мы поговорили, поговорили да. Теперь поговорим э, о я школе. в начале своей беседы сказал о том, что часть ответственности несет родители, часть ответственности несет администрация. Первое ⁇ это создать належную, беспечный здоровый здоровую как записано и в Конституции Украины, как записано во всех нормативных документах Министерства освиты, как записано в статут школы. В, школах, в любой школе, школы, коллегиума, э, гимназии и тому подобное. Э, прежде всего, наладить административный контроль. В чем он заключается? Ежедневный контроль за условиями братья школьников. Это учителя, которые идут в свой класс, должны прийти заранее и просмотреть как раз эти меры безопасности. Исправна ли проводка, включается ли свет, закрыты ли розетки, которыми есть доступ детей, правильно ли ставлены парты, соблюдены ли пути эвакуации, нет ли каких-то либо неадекватных ситуаций с оборудованием, которых они будут использовать на занятиях. Предупреждены ли, и в принципе можно периодически проверять, надо периодически проверять знания. Задавая один-два вопроса каждый день. И так в течение всего учебного года мы научим детей соблюдать те правила, которые их есть. Далее один раз в неделю ответственные лица за безопасность школы, для этого нужно создать приказ по школе, они есть приказы по школам и эти лица, ответственные лица проверяют действия учеников и школ. И раз в месяц где-то школы комплексно осуществляют полностью обход территории и всех классных помещений соблюдая, выявляя эти нарушения и устраняя их. Вот в принципе те правила, которые ну разумеется ответственность. Если есть нарушения, конечно они устраняются, применяются к нарушителям правила административного или дисциплинарного взыскания. Спасибо, Вячеслав Николаевич. Мы еще раз должны повторить нашим зрителям, что ответственность за... Забезпечення за поведення, за безпеки, учителі, за поведення да. учеников несет і родителі, і учителя в степени. Пожалуйста, учителя дітей е, правилам поведення в школі і пусть всі будуть здорові. Дякую вам за те, що ви знаходите час знайомити нас із такими простими, але такими необхідними правилами життя. Нехай вам щастить. Доброго вам ранку. Доброго ранку. А ми продовжимо програму Новий день на телеканалі Миколаїв. Наприкінці серпня у нашому місті відбувся вже дев'ятий фестиваль пісні старого яхт-клубу. І ось саме цю годину ми завершуємо разом з його учасниками. Ось такий музичний подарунок наприкінці цієї години.